Сугара Фильм представляет производство студии Мафильм и студия Хунди Энгри. Благовещение. Прага. Ясно сияет на небе. Наступает вечер. Прага. Кто-то там греется у костра. Еретичка? Ведьма? Мне неведомо. Какой-то торжественный обряд. Мое время. Весь двор собирался. Как хорошо, тепло, ведь ночь холодная. Заставь мой гороскоп. Пусть сам будет о себе. Прошлой ночью мне приснился кошмар. Я боюсь. На глаз. Да будет так, господин. Еще два слова. При дворе ходят слухи касательно тебя. Мне передавали, что тебя постигла новая доктрина, и даже сейчас, когда твоя мать сидит в тюрьме по обвинению в ведьмовстве и колдовстве, ты знаешь, каждое твое движение под подозрением, поэтому, мой сын, не забывай об этом. Если я не ошибаюсь, там стоит какой-то человек. На лице его какая-то темная печать. Мой муж. Не подозревай его ни в чем. Он очень болен. Хотелось бы мне самому защитить себя и бросить самому себе перчатку. Хотя я не так счастлив, что я хотел бы добраться до своих поместий. Скажи, какое будет погода? И под какой звездой родится мой сын? Завтра я исполню ваше просьбу. Мои чувства. Прошу вас, госпожа, вот лестница. Ровно через час, там, в гавани, запомните. Доброй ночи. О, Иоган, уж поздно. Yeah.
осталось монета. Все у тебя. Кисленьки ходят в дворе. Мне противно, когда меня видят с фрейлинами. Когда придворный мне кланяется и, улыбаясь, клянется вечной преданности. Меня вгоняет в краску мысль на тебе. Я королева, а хожу в лохмотьях. Я создаю гороскопы из-за тебя. Я свою душу продал из-за тебя, только для того, чтобы тебе было приятно. Чтобы тебе было хорошо. Но теперь сокровищница короля пуста. Каждый получит свое. Проси, что хочешь. Что я получу завтра, получишь. Ты обвиняешь меня в твоих жертвах ради меня? Я дочь настоящих родителей аристократов. Я пошла за тобой. Разве ты не поднялся до таких высот из-за меня? Женщина, как я любил тебя. Бесконечно. Если мы расстанемся, возможно, я обрету покой. А ты, возможно, обретешь счастье. И все же, закон и божественный обряд церковные соединили нас, и вместе мы должны пройти сквозь все, и лишь могила нас может разлучить. Йоган, я не хотела причинять тебе такое горе. Но, видишь, я посмешище при дворе. Все фрейлины такие гордые, такие высокомерные, надменные. Сердись на меня. И я не буду сердиться. Спокойной ночи. Эй, Фабулус! Не забывай про деньги. Завтра я жду. Хозяин, вызывали? Прогноз погоды и гороскоп необходимо написать. Подготовься. Вокруг сплошной блеск. Кто заплатит деньги за правду? Ты абсолютно прав. Может быть, я не способен на такое. Ведь каждый ребенок — это новый мессия. Новая звезда, что поднимается на нашей земле. И со временем превращается в еще одного наглеца. Станет пора сразиться с грехами прошлого. И не бояться принятых усилий. Добраться до секретных тайных мест. Не погибнуть под лавиной.
что не знает преград. Я слышу гимн. Гимн будущих времен. Я нашел слово. Этот старый мир становится новым. Свобода, равенство, братство. Режиссер Андраш Елиш. Оператор Шандор Кардаш. Художник Атила Ковач. Композитор Иштван.